Всем привет, с вами канал Observer, меня зовут Артем, и в этом выпуске мы поговорим о таком вопросе, как проблемы с использованием биноклей с RUF-призмами у некоторых пользователей. Бинокли с такой оптической системой отличаются малыми габаритами, так как у них нет характерного для классических моделей изгиба между окулярами и объективами. Здесь обе группы линз располагаются на одной оси, что делает его ширину достаточно компактной. Такие приборы в первую очередь будут интересны всем охотникам, туристам и рыбакам, которым важен небольшой вес прибора и его небольшие габариты, чтобы он не занимал много места в рюкзаке. Первая проблема, которая возникает, это якобы недостаточное межзрачковое расстояние у приборов такого типа. Давайте поговорим о том, почему это происходит. Во-первых, здесь есть некий визуальный обман. Бинокли с системой RUF кажутся намного уже, чем, на самом деле так и есть, чем бинокли с системой PORA. Из-за этого кажется, что и расстояние между окулярами в данных моделях меньше. Первое желание, которое у вас возникает, когда вы впервые смотрите в такой прибор, это вам хочется раздвинуть его побольше. Кажется, что линзы располагаются не на достаточном расстоянии по сравнению с тем, как расположены ваши глаза. У биноклей же PORA, классических моделей, когда вы в них смотрите, вам наоборот хочется их несколько сдвинуть. Давайте посмотрим, так ли это на самом деле. На самом деле нет. Межзрачковое расстояние одинаково у данных моделей. Я даже больше скажу, оно чуть-чуть больше у модели с RUF-призмой, составляет в максимально раздвинутом состоянии 72 мм, в то время как у данной модели всего 70 мм. Как с этим бороться? Очень просто. Вам нужно вместо того, чтобы потакать желанию раздвинуть его пошире, просто сдвинуть его наоборот поуже. Тем самым, я вам гарантирую, вы отрегулируете бинокль именно под ваше зрение. Нужно сказать, что такая проблема возникает не только у людей, которые пользуются биноклями такого типа. Вполне бывает, что и бинокли с PORA-призмами вызывают такие вот проблемные ситуации. Я подготовился к обзору, посмотрел научные исследования на данную тему и нашел одно интересное исследование 2012 года, которое проводилось в рамках поставки биноклей для военных целей в США. Там исследователи специально измеряли межзрачковое расстояние порядка 1500 человек, чтобы выявить, какие же бинокли нужно создавать для военных целей, чтобы они, соответственно, подошли максимально широкому кругу лиц. Так вот, выяснилось, что среди мужчин межзрачковым расстоянием, которое превышает 72 мм, обладает всего 1% человек, даже менее 1%. То есть и эта модель, как правило, подойдут большинству людей. В очень редких случаях действительно потребуется бинокль с более широким межзрачковым расстоянием, но это тоже не проблема. Есть модели с расстоянием 75 или даже 78 мм, их всегда можно найти, в том числе в ассортименте нашего магазина. Вторая же проблема, которая возникает, это так называемые блэкауты. Если вам не знакомо это слово, то попробуйте на бинокле RUF максимально задвинуть наглазники и попробуйте в него посмотреть. Вы увидите некие темные ореолы, которые будут располагаться по краям окуляров и, естественно, будут мешать вашему зрению. Из-за чего это происходит? Дело в том, что у всех оптических приборов есть такая величина, которая называется вынос выходного зрачка. Это расстояние от внешней линзы окуляра до вашего глаза, которое должно быть минимальное, чтобы комфортно наблюдать в тот или иной прибор. Нужно сказать, что в силу своей конструкции бинокли с системой RUF более восприимчивы к нарушению вот этого расстояния. Если же бинокли PORA вы поднесете слишком близко к глазам, то особо никаких изменений не заметите. Максимум, что будет сузиться поле зрения, на которое способен бинокль. В биноклях же RUF проявляются такие искажения. Как от этого избавиться? На самом деле очень просто. Как правило, все модели системы RUF призмы имеют поворотно-выдвижные наглазники. Вам нужно просто постараться выдвинуть их на такое расстояние, чтобы вот эти блэкауты не проявлялись. При этом, помимо рук, вы имели еще третий упор, помимо двух рук, третий упор на брови. Соответственно, это делается для большей стабильности бинокля и, в принципе, так и правильно наблюдать. Если же все равно, даже в максимально выдвинутом состоянии, наглазники не исправили данную проблему, то, скорее всего, вы немножко неправильно подносите бинокль к глазам.
Нужно постараться упереть верх наглазников в верхнюю внутреннюю часть надбровной дуги. То есть не ставьте их прямо в глаза, а попробуйте упереть вот сюда под брови. Таким образом вы чуть-чуть увеличите, опять же, расстояние от внешней линзы до зрачка, и тем самым я вам гарантирую то, что вы избавитесь от вот этого негативного эффекта, который называется blackout. Ну и давайте напоследок вспомним, как же правильно настраивать бинокль. Во-первых, вам нужно свести или развести, это относится и к биноклям RUF, и к биноклям PORA, без разницы, бинокль таким образом, чтобы вы видели целостное изображение, то есть два круга, которые вы видите двумя глазами, свелись в одно изображение. Затем вам нужно отрегулировать, закрыв правый глаз с помощью центральной фокусировки, изображение в левом окуляре, чтобы оно стало четким. После этого вы открываете правый глаз отдельно от левого, и если изображение в нем не четкое, как должно быть, то с помощью механизма диоптрийной подстройки, который, как правило, присутствует на правом окуляре, подстраивайте изображение до четкости. Затем смотрите уже двумя глазами, если все правильно, соответственно все, бинокль настроен под вас, можете пользоваться лишь центральной фокусировкой. Вот такой информативный сегодня выпуск. Если у вас остались какие-то вопросы, задавайте их прямо в комментариях под видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Не забудьте перейти на обзоры по моделям, которые сегодня участвовали, Leeuwenhoek Karma и Leeuwenhoek Sherman по ссылкам. Не забудьте нажать на кнопку колокольчик, чтобы быть в курсе наших новых видео. Ну и всем пока, еще увидимся.